То, каково быть в реальном бою и какова оценка бойцов ситуации в зоне АТО на данный момент? Об этом сегодня в программе «Отражение». У нас в гостях боец полка «Азов» Позывной Холодный. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, прежде всего, расскажите, пожалуйста, почему Позывной Холодный? Ну, у нас в движении националистическом, ну, так принято, что все имеют псевды, ну, или позывные. Ну, я в 17 лет прочитал «Холодный яр» книжку зацепила очень вот, своей история событиями, которые там описаны, вот и ну, решил себе тоже взять холодный, вот. И сейчас на данный момент мы наблюдаем по информационным лентам ситуацию с обострением в зоне Ато. И, собственно, вы, наверное, тоже сейчас следите именно по информационным лентам. Да, но ранее вы прошли по сути весь фронт. Буквально э, больше года назад вы попали в зону Ато. Э, с тех пор, где вы побывали, через что вы прошли пришел я в зону... полку я еще ну, буквально с первых дней в батальоне, тогда еще был. Э, именно в зону Ато я попал в июне. 2014 года в начале июня первая моя операция была это освобождение Мариуполя в июне 2014 года закончилась успешно вот а потом у нас был такой отдых не там больше месяца мы тренировались и потом была операция Маринка освобождение Маринки после опять-таки закончилась успешно у нас к сожалению один человек погиб у нас потом был Ловайск ну, Лавайс, конечно, пришлось уже всем нам тогда попасть. Попадеть. Ну, на тот момент мы были батальоном и настолько легко бронированным, что просто ужас. У нас ну, ни техники не было. Э, ну, оружие тоже там было, не совсем. Ни минометов, ну ничего не было. У нас были автоматы, пулеметы, да, какие-то там крупнокалиберные пулеметы. Вот там БРДМ разваливающийся и пряник популярный наш, переделанный. Вот. Э, После этого было такое, минские соглашение. ну, тогда была Мариуполь, Мариуполь, хотели взять в сентябре, начало сентября, обстреливали с градов очень серьезно. И когда российская группировка прошла через, ну, зашла в Новозовск, очень танков много, тогда мы ожидали, что ну, реально будут Мариуполь брать. Пытаться, по крайней мере, ну, они попытались, э, поработала артиллерия, грады тогда очень серьезно работали, но что-то они не пошли. Полно, как хотелось. Потом Минские первые соглашения. Ну и пошло у нас затихло. В секторе М, по крайней мере, более-менее. Были перестрелки, конечно, ежедневные. Потом у нас была операция в Широкино. Где ну, АЗОВ себя, конечно, хорошо показал. Тогда мы... На тот момент никто не хотел наступать. Ну, из наших генералов. А полк... Тогда мы уже стали полком же. Нам дали более-менее технику. Мы тогда решили, что ну надо нападать, наш командир решил. Вот и мы тогда пошли по трем направлениям: Коминтерна, Павропа и Широкина. Ну и мы все три пункта взяли. Вот, ну а дальше не уже не получилось пойти. Да, мы у нас было там, если не ошибаюсь, около 100 человек, вроде раненым. чуть-чуть больше десяти мы потеряли бойцов. Вот Вы сталкивались непосредственно с формированиями российского войска, да? Да, то ну как, как не столкнуться, когда видишь, ну, я не, даже не про интернет, я про то, что я видел и общался. На а, тот момент многие россияне, в частности, не верили в то, что там присутствуют российские регулярные части армии. Да, вы можете до... им рассказать, что вы видели непосредственно? До сих пор не верят. Ну, я общался просто с русскими. Ну, мы их брали вот в Лавайске там, под Сарабешевом, были пленные у нас. Были такие просто местные с Донецка, который там, я пришел воевать за Украину, пошел в здание в СБУ, а меня вот посадили на блокпост, и я вот убежал туда, его взяли в плен. Чтобы разобраться, и, ну, конечно, переговоры там по рациям тоже. Акцент, ну, русский, вот. я сам с Харькова разговариваю на русском, ну, у меня нету такого оценка, оцен, акцента, как у них, да. Плюс оружие, форма ихняя, и все это, ну, соответственно, видно хорошо. Плюс мы вот перестали... Накануне, кстати, на поле боя нашли банковские карточки из Чукотки, да, да, там да. еще там что-то. Да. Очень много вещей, которые солдаты российские берут с собой на поле боя э, на украинскую территорию. Ну, они просто... которых тут ну, просто быть не да. может у местных жителей. Они берут, чтобы их просто потом опознали. И все, их же, короче, ну, они никому не нужны, в принципе, да, если там еще какой-то в чинах больших, они беспокоятся за своих генералов в связи с тем, чтобы потом не было скандала, Да, а местные рядовые бойцы, у них что, забрал паспорт, и это уже ну, неизвестно кто, его бросили и отошли. Да? Как бы такое дело. Они никому не нужны, сколько под аэропортом, мы в на да, сколько перебили. Они отвозили куда-то там в Россию, там где-то тихонечко хоронили. И просто ну, они же не скажут никому, сколько человек у них погибало каждый день, так же самое в Широкино мы хорошо тогда держали свои позиции. Ну, не дали им вообще там продвинуться в сторону Мари... Мариуполя. Это вот, конечно, как... Но, если бы мы раньше это сделали, тогда бы Мариуполь не обстреляли в январе месяце. Ну, это было просто ужас. Тогда весь АЗОВ был поднят по тревоге. И тогда ждали, что что-то продолжится. Ну, слава Богу, мы просто помогли людям. Тогда оказали помощь. Наши все машины скорой помощи выехали. Да, и опять-таки... Пусть этого мы фронт отодвинули и не дали им опять обстреливать город. Ну, мы решили просто удар на себя принять. Ну, нам лучше так, чем переживать за мирных деле. Ну а русских сколько уже было всяких доказательств техники, да, збуратина система залпа огня, их не новые танки, новые вооружения новые, новые винторезы всякие снайперские винтовки калибра 12,7 пулеметы, печенях ну их нигде нет, Украина их не упускает, ЛНР, ДНР, ну тоже нет и верить в то, что две области способны противостоять э, целой стране, которая помогает и Европа и Америка, да, ну как никак, но ну, помогают, обучают бойцов, да? Канада нам очень хорошо помогает, да? в прошлом году нам вот аптечки, все вот гуманитарка очень много, конечно, вот приезжали инструкторы с Европы обучали нам и давали отличные натовские аптечки в руки. Ну, Хвалаем, конечно, за это. Тогда просто не было ничего. Воевали как-то может. А в чем состоял этот инструктаж? Вы можете рассказать более подробно, э, чему именно учат бойцов полказов? Ну, по, крайней, э, в, по медицине к нам приезжала женщина. Не помню, к сожалению, зовут. Она не на Майдане помощь оказывала э, парням. Очень много перетаскала. Потом в зоне АТО она тоже участвовала в операциях. Она сейчас, ну, на данный момент, я тоже вижу, постоянно где-то проводят инструктора. Это обычная тактическая медицина, э, как оказывать помощь в условиях боевых действий. Да. Каждый боец должен это знать, потому что, чтобы спасти себя в первую очередь, да, и спасти товарища. Ну, гражданская медицина отличается от военной. Потому что в гражданской жизни ты не думаешь, что тебе где-то что-то может прилететь. А ну, на войне тебе, кроме того, что надо спасти, будет товарища. Тебе надо еще будет выжить самому при этом. И очень много нюансов, как это все правильно сделать. И как хотя бы подойти к человеку, чтобы показать помощь. Я уже не говорю, как оказать ее, вытащить. Это еще сложнее, может быть. Плюс у нас постоянно, ну, естественно, стрелковая подготовка с автоматом по возможности, в зависимости, кто чем хочет так заниматься. Вот я в основном стрелком был, с АГС работал, медиком успел побыть за свой срок. Вот. И кто так хочет, там, на БТРе учился водить я, тройки нам дали. Э, тоже. Ну, кто... А за плечами у вас медицинское образование в медколледже? Именно. Да, я фельдшер по образованию, 4 года. И год на скорой отработал. Так что я понимаю, где что, как оно в чем разница стоит, и где хуже, где лучше. Но, по сути, получается, в 21 год вы как ветеран войны уже. Там, ну, ветеран. Чувствуете вы себя ветераном? Да не, ветераном <св> не чувствую еще. Как бы война не закончилась. Я полтора года там. В 19 пошел, да. Ну, колледж я закончил. Через два месяца я уже был в батальоне, получается. Вот. А через три месяца уже был в АТО. Ну, как бы для меня просто не стояло ехать, не ехать. Я знал, что я буду там, только не мог раньше выехать. Вот. И я как бы на все самые интересные события попал. Вот. Ну, сейчас, конечно, огорчает ситуация с тем, что так мы не можем ничего сделать. Сидим на базах. Это очень, так сказать, дух боевого убивает. Ну, у нас, чтобы дух не падал, у нас, так сказать, находят нам занятия в виде тренировок каждый день. Полигон недавно был. Сейчас пол Казов, вот тоже интересный момент переходит на натовские стандарты конечно может это не самое лучшее в мире да но лучше пока ну, я на данный момент не вижу команда мы учимся воевать по другому и командование учит. У нас вот, приш... э, все офицеры нашего До сих пор по сути, тактика украинских военнослужащих была сходна с советской. Да? Вот то, чему учили давным-давно, причем учили и российских солдат, и украинских солдат. Получается, одна школа была. Э, нужно тактику, по сути, менять, чтобы противник не мог ее распознать и ее предугадать, правильно? Да, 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 естественно. Нам надо что-то новое постоянно. Ну, война это кто кого переиграет, как шахматы. Да, иногда надо чем-то пожертвовать, чтобы что-то больше побить. Но притом надо постоянно брать новую тактику и что-то думать. Да? А мы проходили все одну школу. И они, и мы советскую, да, и плюс э, наше, так сказать, командование, генералитет наш, в генеральном штабе, да, оно вообще нигде не принимало участия. Они, если там кто-то из них был в Афгане, да, в Чечне, принимал участие, ну, это уже хорошо. Большинство из них получили свои звания там где-то что-то как-то кому-то улыбнулись и выучились на книжках. Но война это не книжки, тем более сейчас, когда если брать даже афганскую войну 80-е годы, 10 лет шло, то сейчас оружие, ну вооружение продвинулось 25 лет прошло, даже 26. Вот оружие сильно продвинулось, надо новые тактики. Сейчас война даже не как во Вторую мировую, сели в окопах и обстреливают, либо просто бежит. Сейчас новая техника, больше бронированная, маневренная. Дальше стреляет дальше стреляет артиллерия, дальше стреляют система залпового огня. Больше снаряды калибра. Да, и ну как-то надо под это все подстраиваться. Плюс разведка работает, сейчас перехвачивают и рации, и телефоны пилингуют. Ну, очень сложно это все. И, надо с и этим подавляют, бороться. в том числе, что да, сигналы, под, вот в чтобы это, конечно, нельзя было помощь да. запросить. Да, да. в Иловайске это, конечно, когда рации не было нормальных, тогда уже вот это чувствовалось, что глушили. Да, а что делали? Вот связи нет с командованием, непонятно, что делать. Какие-то инструкции есть на этот случай? Да, ну, ну, есть, в основном всем ставится задача до начала боя, да. Ну, ставится к командиру там взвода, например, да? есть там ротный, ротный доводит это взводным, то, что им надо знать, да, а взводные доводят, у нас там, у нас просто как вот десяток, читай, сотня. читовой это у нас как взводный, то же самое у него. Взводные доводят командирам отделения, это у нас десятники, вот, и десятники бойцам, да, и, ну, ставят перед ночам бол, и они ее выполняют, да. Вот, если, конечно, как, какие-то появляются экстраординарные ситуации, там, что-то реально пошло не так, тогда уже все зависит от непосредственно командира, как он примет решение, то ли отходить, то ли идти в бой, да. это уже его ответственность будет. Ну, пока то, что такого, чтобы мы отступили откуда-то, ну, у нас не было, к счастью. Мы вот, ну, только Соловайская, когда мы вышли, за что нас до сих пор как бы осуждают, ну, в основном кто нас осуждает? Те генералы, которые на тот момент были в Киеве, которые не были. С нами был командир на что-то, а сейчас народный депутат Андрей, Бен, он ну, участвовал в этом. Он не просто сидел в Киеве и нам позвонил, сказал, парни, давайте, выходите, вы там не нужны. Он был там, он понимал, что мы тут все ляжем, что помощи тогда не было. Помощи не было, тогда очень все были злые на этого генерала, который нам там все о, пообещал. Да, и просто парней слили. Вот. Наши, если не ошибаюсь, перед выходом сутки там были. И мы несколько раз пытались взять. Но там был настолько просто сильный укрепрайон, уже окопанные плиты были, с БК все спрятано. Просто так его не взять было. Вот. А ну, танки, артиллерию, ну, нам вам не надо. Никто же еще сейчас, конечно, смотрит, да, у нас есть танки, у нас есть БТР, у нас есть минометы, пушки. Да, сейчас мы, ну, мы бы разорвали тут и ловать. Вот таким удовлетворены, удовлетворены ли вы результатами расследования трагедии под Делавайском или все-таки что-то не то? А, ну, так их нету. Майдан тоже самое нету. Делавайск нету. Э, Какого-то наказать одного человека, да, выберут какого-нибудь местного, который отвечал, за, и его посадят, да, а высшее командование. Там не только одного надо садить, там, муженко или кого. Там надо всех садить, кто просто. Потому что ни разведки не было. Э, ни разведка, ни контрразведка не работал, да. Ну как это заходит, идет с севера и с юга, да, две группировки там через границу заходят. Ну как это не увидеть, да? Ну это просто смешно. Э, там же не 10 человек, не бригада. И коридор, по которому дали, да, парням обходить. Но ну, это же была дорога смерти какая-то. Не техника. Хотя были танки. Были танки. Ну, я, я лично видел, был перед Деловайском, есть Старобешево. И там чуть дальше Старобешево был блокпост. Там были танки, были БТРы еще до этого, но они где-то сзади стояли. Их не хотели давать. А почему нам только потом ждали танки? Вот, и воякам То тоже. То есть эту трагедию можно было предотвратить, вы считаете? Там ну, можно было много чего предотвратить. Донецкий а каким рапорт. образом? Просто у нас, ну, во-первых, нам и до сих пор менять генералов, Они импотенты по своему характеру, они не в состоянии и не могут принимать решения. Они боятся принимать решения. Боятся брать на себя ответственность. Война это, в первую очередь, ты взял на себя обязанности, и ты должен нести ответственность. Наш командир это понимает. Поэтому он всех боях, ну, с нами. Он в Мариуполе брал блокаду вместе с парнями. Как обычный, можно сказать, рядовой боец. Но только при этом командовал. В Маринке был, в Иловайске был, в Широкино был. Везде, где мы был. И так он ездит постоянно. Мы стояли вот на позициях в Широке, он там в нам наш командир, хоть он и депутат, но он приезжал с нами. Он приезжал, посмотрел, все сам оценил, кто как одет, что у нас тут есть, на каких мы машинах. Он сам все видит и оценивает. Он знает, что это ответственность, это его люди, ему потом смотреть, ну, родителям глаза. А те, что в Киеве сидят, ну, они просто не хотят и не видят ничего. Поэтому вы выбрали именно добровольческий батальон, а не регулярные части украинской армии? Ну, тут больше для меня вообще не было. Так, я для себя не делал никакого выбора. Я Андрея знал с 2011 года, когда еще пришел только организацию «Патриот Украины». Тогда он мне показался ну, человеком слова. Потом, к сожалению, его режим Януковича отправил в СИЗО по придуманной статье. Ну, когда он вышел, он опять начал заниматься делом. Я как бы остался вместе с ним и никуда не ушел. Ну, я ему верю. Верил, верю до сих пор. Пока у меня ну, в моих глазах он меня ни разу не, не подвел. Он сказал, что будет, он будет. Он сказал, что я вас отдельно обеспечу. Как видите, Азов лучше, наверное, всех одет в зоне Ато. У нас, ну именно, по форме, да, по технике мы уступаем. Мы впереди многих подразделений. Это не то, что нам на зварде где-то насыпала. Это волонтеры и хорошая просто структура налажена. У нас нигде никогда не уходит ничего налево. У нас добровольцы, нам не надо объяснять, зачем вы пришли. У нас все четенько. Как вы расцениваете периодически возникающие там, сообщения о каких-то бесчинствах со стороны э, бойцов АЗОВа и так далее, которые распространяются а. по социальным сетям? Да, да, да. Первое, я помню, что было... Это в Бердянске, когда я уже попал. Я ж, ну, видел это, когда в Киеве был. В мае месяце читал, но ну, смеялся. А я уже, с, когда приехал туда, я помню, как когда в Бердянске по радио местному звучало, что бойцы АЗОВ 60 ром ну, изнасиловали двух девушек. Это ну, было смешно. Потому что это получается, на тот момент мы все были там. даже нас тогда было 60, там, до сотни человек. Мы все в этом участвовали. Хотя, ну, э, Постоянно нас пытаются грязью полить, как и российская пресса, да, так и бывают и наши какие-то обвиняют нас. Э, именно что касается таких каких-то серьезных, вот там, по поводу, что мы с колонии кого-то Мариупольской берем к себе, да, ну, это просто смешно. У нас, конечно, бывает не без курьезов, да, внутри там, там Бывает, там кто-то выпил или еще что-то. Ну, это не, никогда не доводило до каких-то серьезных последствий. Мы это сразу рубаем на корю. Мы на это реагируем. тоже у нас, чем отличие от ВСУ там, и нас. Мы на это реагируем. Мы не закрываем глаза, ой-ой-ой, не надо, все, и забыли. Мы наказываем людей, есть у нас буки, физическое такое наказание, как у казачков, палочкой по спине. Вот, когда там 50 человек пройдет за то, что он провинился, или опозорил. У нас просто ну, нормально все. Но ты в форме все, ты солдат. Ты на базе. Ты отвечаешь не только за себя, но и за своих братьев. Ты не должен себя доводить. А если ты взял в отпуск, как я, да, я уже там, в гражданской одежде, я уже гражданский, я могу там все позволить, да, если там, пойти там, выпить, если кто пьет, да? погулять. Звучали также обвинения в мародерстве. Вот. А, да. Ну. Да, да. Кстати, вот это мародерство это в Широкино, я помню, что нас обвинили. Ну, кстати, тут все очень легко и просто. Нас проверяла военная прокуратура, как только мы выехали из Широкина. Всех, все машины проверяла. Ничего не нашли. Ну, они искали, залазили в машинах. Я был в этой машине, залез какой-то там, тоже, чи подполковник, чи полковник с военной прокуратуры. Посмотрел, ни у кого ничего не нашли. Если бы, я думаю, если бы нашли и показали, да, вот как вот и бывает, что там у кого-то что-то дома находят, да, или у нас там, ну вот, нашли бы вот телевизор, да, там у кого-то, или вот холодильник, или машину у кого-то, ну, я лично ни разу не видел. Такого, чтобы у кого-то из наших бойцов что-то либо дома нашли, да, либо по новой почте кто-то что-то, ну, просто постоянно пытаются нам палки в колеса ставить, да. Мы себя еще никак не успели, мы не лезем ни в всякие скандалы. Мы стараемся, для нас первостепенная задача ⁇ это сохранение территориальной целостности страны. Азов ⁇ это пол, который создан для того, чтобы защитить нашу страну. Нам, ну, нам не надо каких-то участвовать в разборках там, политических. Азов, ну, вот, я вижу, постоянно пытается это все слаживать и со всеми держать нормальные отношения. Были ли случаи, что под видом вас делали какие-то неправомерные действия? Да, да, да. Бывает, что вот в прошлом году тоже было в июне, что переодевались или одевались и представлялись с да? Но мы сразу нам, когда кто-то сообщает, мы сразу реагируем на это. Ну, мы стараемся и сами за собой следить, да. Вот, был случай, буквально недавно, ехали на полигон и проехала перед нами гражданская машина через блокпост. И блокпост вояки говорят, вы знаете, кто это? Ну, они их пропустили, соответственно. Они там представились, мы, с, мы у в ОЗО работаем. Они их пропустили. вояки у нас спрашивают, вы знаете, кто это гражданская машина? Мы, да нет, ну, не наши. У нас все номерах, у нас все покрашены, там в основном эльки, а гражданских у нас машин таких как нет. Ну, мы обогнали, остановили, проверили. Но оказалось, люди обычные, которые у нас работают на базе. Мы стараемся и сами себя контролировать, да. Потому что тут ну, Надеяться, что кто-то там другой нам. Лучше мы сами себя увидим, накажем человека внутренне и не будем это где-то выносить или. Что. Потому что из этого может, может человек реально какой-то там проступок. Все мы люди, да, у кого-то что-то в семье случается. Бывает и такое. Человек там с горя, там еще что-то натворил, да. Э, ну, я не помню, чтобы у нас, конечно, такое было. Э, ну, по-разному бывает. И мы стараемся на все это реагировать и сразу просто... Людям объяснять, что приходят разные, кто-то старший, кто-то младше. Совсем наход человеческие. Ну, все добровольцы. Нынешнее обострение в зоне АТО, с чем вы связываете и как вы думаете, во что это может перерасти? Я думаю, что связывать... Это опять там. Пока Путин в Сирии ну, он заинтересован, я думаю, что может что-то сильно начнется на Донбассе. То, что пишут, нашли танки и личный состав там в районе 2000 людей. Я думаю, он никуда не уходил. Просто они взяли и посчитали их. Как бы, ну, они в Саханке, Заиченко, да, без именного. У них Новоазовск. Просто, может, они потянули чуть-чуть личный состав. Опять у них была какая-то информация, информация, что мы будем наступать, как оно бывает. Да? Вот, танки там и оставались. Куда они хотели. Они просто позагнали их в амбары и попрятали. И все. Личный состав тот же самый сидел. Плюс там граница рядом, ну, там два часа проехаться, это не так уж и тяжело. Так что, чем связываю, просто может, э, ну, опять Путин хочет надавить на что-то, вот выборы прошли, может, он не удовлетворен этим результатом оппозиционного блока, может, как-то хочет опять чуть-чуть Минск, минские договоренности помешать, ну, угают даже что чуть ли не следующая запорожская область, например, по захвату. Да, да, да. Там... Насколько реальна эта угроза? Я не думаю, что в прошлом году они да могли то вот, есть бы они полностью вошли тем со... ну, Российская Федерация не чуть-чуть, а дала бы им полностью сразу все и личные и генералов как сейчас. Там же на позициях в Шеркина стоят эти обычные голодранцы. А сзади уже чуть-чуть, да, уже такие профессиональные военные стоят, которые там Афган, Чечня, генерал уже стоят. Но они себя не показывают. На технике, на градах, на артиллерии. Это я вот на себе почувствовал, когда буквально просто зашел в здание и через там, 10 минут там две дырки в метр от снарядов. В Запорожье, да, ну, не думаю. В прошлом году, да. Это мы были вообще никто. И АЗОВ был, и наша армия. Это было просто смешно. Когда военным на КАМАЗе везут просто забор, и доски какие-то и кровати какие-то развалины. Это типа помощи, чтобы они... Вот. Но это было смешно. На данный момент уже АЗОВ и другие добровольческие. У нас есть опыт. У нас большинство обстреляно уже. Уже не так боятся. У нас есть техника. Мы умеем с ней обращаться. И, я думаю, даже вот полтора, тысяч, полтора тысячи АЗОВцев... Ну, Костю в горе, в Мариупольском направлении точно ставим. Нам то что... А Нам... Харьковское направление защищено ли в достаточной мере? Харьковщина, как вы считаете? Э, я то, что я видел, какие тут укреп районы строятся, да, это обычная коп какой-то. Но это смешно. Потому что мы свои позиции, то, что мы блокпост сделали, мы занимали серьезно. Мы бетон налаживали, да, там деревья, землю, все как положено. Харьков, то, что я видел, не дают, что-то не хотят они укреплять его. Ну, это просто... Там, во-первых, то, что они окопы вырыли вокруг города, да, один, и где-то на границе такой, что просто танк переедет его. Ну, это смешно. Строится несколько линий обороны. Это, ну, вот, во всех таких нормальных э, войнах, да, там, да, когда, если не ошибаюсь, тот же самый Грозный вот чеченцев. Была первая война в Грозном. Там у чеченцев было несколько линий обороны. Они знали это прекрасно. Но ну, а сейчас просто генералы копают один, копают одну линию, которую просто прорывают, и все, город их не. Надо не забывать, что Харьков – это прифронтовой город, мы находимся на границе с Российской Федерацией, и как бы он очень сильное производство. Захотят взять, вот, ну, пойдут сюда, и просто вопрос тут, смогут ли принять этот удар. Вот, поэтому надо тут по максимуму, тут еще, наверное, больше, чем в Мариуполе надо укрепляться. Вот, потому что Мариуполь сейчас более-менее, там уже военный, там много военных. Там есть мы, нам ну, на позиции вернуться буквально, я надеюсь, на несколько часов мы уже будем там. Ну, какой-то кипиш был. Вот. Ну, а Харьков, конечно, меня расстраивает. Ну, плюс тут ничего не поменялось. Как показывают выборы, тут все осталось как есть. А тут все желание зависит, конечно, от тех, кто сидит наверху. Это деньги, это выделение всяких, ну, железа элементарного, которым эти все накрывать, да, бетона и так далее и тому подобное. Но, как я вижу, у нас важнее трамваи построить, чтобы они катались, чем то же самое выделить военным эти все железо, чтобы они просто укрепили. Нам надо и границу укреплять. Ну, трамваи и... за дня в день сталкиваются, они изношены уже настолько, что ну, да, сказать, и... что на них очень уж много денег тратят, ну, вряд ли, наверное. Ну, просто это все, я, как я уже 21 год живу в Харькове, я сознательно знаю, что это просто замыливание глаз, и все. Когда есть сейчас на данный момент, да, война. Надо расставлять приоритеты. Я, конечно, очень сильно сочувствую людям в тем, что приходится да, со своего кармана отдавать еще что-то. Помимо, вот, как волонтеры, у них есть налоги, не платят, но и еще кроме этих налогов еще дают. Вот, ну, такое сейчас время, надо перетерпеть, надо собраться силами, и тогда что-то... Просто надо расставлять приоритеты. Чуть-чуть сейчас, конечно, надо вложиться в армию, ну, уже лучше, чем в прошлом году, да. Уже люди обстрелянные. Уже техника какая-никакая есть. Конечно, это тоже смешно, что мы их делаем ну, лучше, чем в прошлом году. Мы просто ездили вот так вот без тентовых, без ничего краза. Мы там мерзли, и есть было нечего. Вот. Сейчас безопаснее все-таки как-то, да? Да, безопаснее. Но нашим кразу надо еще подучиться, еще технику делать. Они не рассчитывают, да, у них нет опыта вот этого, когда... Волонтеры, конечно, получше, потому что волонтеры непосредственно общаются с бойцами. Они спрашивают, да, к нам приезжают, вот я недавно был, а у вас есть 100? Да, там есть. А вы хотите, вот мы вам станину подарим. Мы, ну да, хотим. А как вам ее лучше сделать, да? И мы вот это постоянно контактируем, и у нас там, мы можем сами взять там, отвезти там что-нибудь, и к этому уже будут они что-то думать. Постоянно общаются с военными и спрашивают, потому что то, что они там где-то прочитали, опять-таки, в таких книжках, да, и то, что происходит на линии фронта, ну, война это такое сплошное рукоделие. Ты что-то где-то можешь придумать как-то и что-то с чего-то собрать. Поэтому это вот по минимуму. Но если брать такую технику, как вот танки и БТРы, да, как вот нам дали БТРы-тройки, ну там элементарно зимой ты в них замерзнешь, три часа поводишь. Ну что ж, спасибо вам за участие в нашей спасибо. программе и за защиту Украины. Спасибо огромное. Напомню, у нас в гостях был боец Полка Азов. Позывной холодной. Спасибо, до свидания. Спасибо.